Ну надо же, Курбан Омаров поделился секретом счастливых отношений. Женщина – это костер. Да, правильно. Он, значит, подбрасывает костер дрова. И в этот костер он подбросил какие дрова? Значит, подарил этой своей Валерии, 22-летней девице, подарил какой-то квадроцикл, что ли, черт его знает, четырехколесный такой огромный, за 900 миллионов. Но она не может на нем ездить, потому что квадроцикл-то в Москве, а они живут в Арабских Эмиратах. Он подарил ей квартиру, которая еще будет только строиться. Оформил документы, вилами по воде написано. Короче, она у него домработница, она у него кухарка, она обеспечивает его при постельном режиме. А Бородина – это не те дрова. Этой девчонке можно по ушам ездить. Сделал предложение. А где свадьба-то? Да, правильно, подбросил дрова, красиво сделал предложение, а свадьбы-то нет. Короче, туфта гонимая. Еще тот тип, этот Курбан Омаров. Беги, деточка, от этого курбанчика, беги, потому что он тебя использует как рабыню Изауру в Арабских Эмиратах. Так что вот так, деточка. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии и будете в курсе событий, что происходит в нашей стране и за рубежом. И в наше время бывают рабыни Изауры, но этой Изауре имя Валерия.